В чем суть была ситуации? Вовремя были поданы все документы в комиссию при Кабинете Министров Все было как бы рассмотрено и фактически груз был уже как бы на комиссии вызван гуманитарным Как мне сказал зам. председателя комиссии один последствий Что из всей комиссии, там более 20 человек присутствуют он за 10 лет он первый раз услышал такую фразу, когда встал представитель одной из служб и сказал, а вообще, согласно плану распределения, нужна ли этим набувачам вот эта гуманитарная помощь? То есть, он говорит, даже для меня, я в этой комиссии работаю больше 10 лет, был вопрос вообще задан такой, немножко шокирующий, в смысле, что значит, нужен ли этим людям? Подняли план распределения, посмотрели его. Ну, ли люди, как люди и раньше получали, и новые получатели. А в чем проблема? Пусть этот фонд подаст подтверждение, что этим детдомам, этим сельсоветам, этим домам престарелых, этим всем организациям, этим многодетным семьям, действительно ли нужна им эта помощь. Вернули, отложили документы. Я тут начал в спешном порядке это, можете так представить, в масштабе области, да, то есть мы там Чернобыльские зоны помогаем, там, отсталые районы, и многодетные семьи, то есть непосредственно занимаюсь как общественным направлением, и у меня есть кроме этого своя работа. И я занимался, ездил, такие расходы. В один сельсовет, в один детдом, в другой дом и собирал бумаги, где они писали мне, что они действительно нуждаются, они или не нуждаются. Я, честно вам скажу, я не видел ни одного человека, даже самого обычного, который бы сегодня не нуждался в какой-либо помощи. Абсолютно там взять велосипед, компьютер или там лекарства и все остальное. Я просто ну, поражен был этим вопросом, насколько у нас социальная политика на высоте, что даже людям уже сегодня надо задавать вопросы, нужна ли вам ли вообще помощь. Естественно, протянулось время, этих две недели. Последняя комиссия была, по-моему, 30 числа, и потом все, все стало глухо. Груз это застрял. И никому нет дела до этого рода. То есть получилось так, что, опять же, как бы, кто виноват? Вот давайте разберем ситуацию, Тут все службы. Сколько там ко мне, конечно, и таможня там уже, где-то на встречу шли, я там уже, уже жил там в этой таможне, уже, все уже что на работу сюда ходите. Все как-то вот такие ситуации у нас получались, что действительно, ну, тяжело было. Я уже не буду там в подробности всякие там, как бы там внедряться. Но смысл в том, что опять же все сводится к тому, что реально груз мог бы пройти эту комиссию, мог бы успеть там в сроки, и все можно было бы сделать. Но получается, что кто-то задал один вопрос, вообще непонятный какой вопрос, и это как бы на, на, мне это один пример случая, таких тысяч. Я, был, я уверен, что тысячи, наверное, вот за один год было вот таких вот всяких ошибок в протоколах. И у меня в том числе была тоже ошибка в протоколе. И как бы ну, лишить вообще все это движение гуманитарное. Вот мы там в Люксембург ездили, там сами непосредственно Владимир Николаевич Старожук, это президент фонда, который... Как там эти люди собирают это все, как это все складывается, как это все сюда перевозится каким трудом это собирают там по евро, там по два, ходят у людей в организациях уже бумагу эти бушные компьютеры там все остальное насколько здесь радуются этому люди дети и все остальные это ну просто не передать они приезжают сюда они ради этого и работают говорят, у нас там все есть нам ничего не надо говорят, нам здесь вот именно интересно что мы можем что-то сделать и это все обрезать видим мы позвонили туда ситуацию рассказываем они говорят если с нас потребуют хоть одно евро платить там за не за там, налог, как там НДС хотят ввести там, в свое время, когда-то хотели ввести налог на прибыль. Если говорит, хоть одну евро с нас потребует, эту деятельность просто прекратим. На уровне